Ну, посмотрите на наших булочек. Кажется, что только родились вчера. А посмотрите, как мы подросли. Посмотрите, как мы подросли. Ой, сладкий. Мальчик наш сладкий. Вот еще сладунчик. Ой, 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 пацанюшка. Ой, девочка в дреме. Ой, принцесска. Какая принцесска. Так время быстро летит. Это няньки уже. Забияньки. Скоро будет открыт резерв на этих крохах.